Здравствуйте, близкие друзья! Рада приветствовать вас на своем канале. Зовут меня Лариса. Спасибо вам за лайки, спасибо вам за комментарии, спасибо новым подписчикам, спасибо за донаты. Все это помогает моей работе, которую я делаю для вас. Сегодня тема, вы мне дали эту тему: костер любви или пожар души. Костер и пожар, и там огонь, но это две стороны одной медали. Пожар — это неконтролируемое действие, а костер — это источник огня, который контролируется человеком. Пожар приходит всегда, когда его не ждут. А костер, он человеком разжигается, создается для определенных целей. Ну, тепло от костра, приготовить пищу, отпугнуть хищников, сжечь мусор. То есть специальная, специально человек создает. Поэтому костер любви или пожар души, совершенно два разных проявления огня. Давайте смотреть. Костер любви, огонь любви, да, любовь. Сейчас будем смотреть. Так, мужчина — энергия, женщина — энергия, костер любви, пожар души, помощь духов рода, слово высших сил. О, и как раз это огонь. Огонь. Так, здесь у нас паж. Здесь у нас, какой-то авантюризм. Не знаю, чего это касается, мужчины или конкретной ситуации. Может быть, это какие-то новые ощущения к вам заходят. Надо здесь разбираться. Может быть, к вам пришел этот юношеский пыл. Надо разбираться. Смотрим. Так, первый мужчина, да? Мужчина. Ого, по справедливости. Хороший мужчина. Женщина. У вас тут огонь. Ха. Мужчина. Мужчина находится в справедливости. То есть мужчина все понял, все осознал и сказал, что... Смотрите, закрыто. И сказал, что все должно быть чинно и благородно, все должно быть по справедливости. Конкретно по этой теме костер любви. Значит, любовь — это у нас возбуждающееся, неотделимое желание, которое при... Ой, здесь фортуна упала, надо же, какие карты, сама выпрыгнула. Которая при справедливости, то есть при свободе выбора, справедливо он поступит. Он выберет то, что ему нравится. Это и есть любовь. Да, любовь — это и есть идти туда, что ты выбираешь. Вот что ты выбираешь, что тебе больше всего нравится. То есть ты чувствуешь, ты выбираешь, это и есть твоя справедливая воля. Да, вот эта карта такая, любовь. Это и есть справедливая воля, да, которая энергия вот тянет тебя. Это любовь, это неотъемлемая часть тебя. И если ты справедлив, то ты пойдешь, ты проявишь эту силу воли и пойдешь навстречу этой любви.
А если ты несправедлив, лжив, труслив, ну тогда это будет кривить душой. Но здесь не кривить душой. Здесь по справедливости пойти и взять свой фарт. Это фортуна. Фортуну поддерживает огонь. Как раз-таки костер любви. Очень хорошо сюда ляжет. То есть мужчина рискнет. У него новое видение, огонь, новое видение. А поэтому он какой-то секрет для себя раскрыл. Мгм. И все это по справедливости. Свободу воли проявляет. Мгм. Идет туда, который чувствует вот своей неотъемлемой частью. Это вы. Тут по-другому не скажешь. Перестает с вами соперничать. Ну, не все же знают, да, вот конкретно человека, не все загадывают, да, кто-то смотрит, ну, наперед, да, он ждет человека. Тогда здесь можно сказать, что благоприятные известия идут. Или он несет благоприятные известия. Ну, вам. Это же вас касается тема. Какое? Хочет вам что-то предложить. Тройку пентаклей. И это предложение будет разумное. Все тройки находятся в разумности, в разуме. А, он вам любовь хочет предложить. Смотрите, здесь такая ситуация, я бы прям сказала, что человек хочет сделать вам предложение руки и сердца. То есть человек хочет вам честно сказать о своей любви и честно вас спросить, вы согласны с ним, вот на это, ну, на его это предложение, вот. Если вы будете согласны, тогда он вам полностью доверится, и, ну, не будет у него никаких сомнений. Если вы не согласны, тогда он развернется и уйдет. Он тут не будет вот это добиваться, воин, не-не-не. Он хочет с вами пойти вот в честный, справедливый контакт, да, который называется любовь. Я уже сказала, что любовь это неотделимая часть человека, его желания. Вот он все, вот он не может вот вас убрать, вы там прошиты в его чувстве. Да. Ну, произошла магия, произошла метаморфоза. Человек убрался в своей голове, устранил всех этих злых духов. Ну, кто его знает, какие они у него были, в чем он сомневался. Тут какая угодно может быть эмоция. Эмоция страха, эмоция, ну, какая угодно эмоция, сомнения, там, всего-всего. Но он все это убрал, сказал, нет, я не могу предать это чувство, любовь, я его чувствую, поэтому человек по справедливости понимает, что мы на этой земле для того, чтобы через любовь созидать, мы должны найти эту свою любовь на земле, и этим самым мы сделаем свою жизнь прекрасной, а значит и все, что мы создаем, тоже будет прекрасно. Это вообще суть бытия, это вообще задумка Творца. Как можно отказаться от любви, если ты ее уже почувствовал? Что такое любовь? Это дух благодати, это Святой Дух. То есть это дух, это сила, это определенное пространство, к которому нужно прийти. Это человек мог жизнь на это потратить для того, чтобы зайти вот в эту силу любви. Понимаете? И что ж теперь отказаться? Тогда сразу вопрос по справедливости. А зачем ты шел туда?
Ну и сидел бы вот, ему сразу пространство скажет. И понимаете, когда человек заходит в такое чистое пространство, это же любовь, вот, то и отказывается. А почему он отказывается? Ну, сомневается, там, испугался. То он с этой высоты должен упасть. Вот прям на самое дно. Человек может разбиться. Да, любовь штука серьезная. 2 раза любовь не дают в жизни. Это 1 раз можно только осилить. И то не каждый. Поэтому человек все это понимает, он сильный, и он говорит: "Нет, нет, все". То есть, костер любви загорелся. Ну, там же фортуна, фартануло ему, фарт. Мгм. Нужно брать. Мгм. Так, а если он откажется, то он потеряет свободу. Он постоянно будет, м, отягощен этим воспоминанием, этим о любви, сожалением, потере. Он себя, человек просто будет съедать за то, что он смолодушничал. Да. Но я хочу сказать, что любовь не дает малодушным людям. М. Если человек встречает свою любовь, это сильный человек, он никогда от нее не откажется. Невозможно отказаться от любви. Это очень чистое пространство. Туда нужно попасть. А туда может попасть только достойный человек, достойный любви. Мгм. Да, такой человек. Какой хороший. Какого хорошего человека вы притянули. Кстати, по магии. Там 7 кубков была. 7, почему она называется магией? 7. Потому что это победа. На 7 у нас победа. Потом у нас идет 8, слава, слово, свобода, бесконечность. Сначала было слово, вот она 8, бесконечность. Потом уже рождение, форма. И прям туда падаем в тело, в 10. Так, у вас 8 жезлов. То есть путь ваш освещен. Это и есть слава, слово, солнце. Это все из одного слова вышло. Сначала было слово, все, вы идете по своей 8. Да, вы идете по своему, это, как это, э, весь огонь это ментал. Ну, немножко не так, ладно. То есть слово идет, это ментальная конструкция. Вы дали себе слово, вы доводите дело до конца. Да, вот по 8 это уже так. Много сделали, много осветили, много дали хорошего в мир. Ну, 8. Что теперь? Костер, пожар. 7 мечей. Ну, вы находитесь в каком-то святилище. Святилище — это место, ну, это как храм, храм души. Храм — это что? Это центр, это хранилище божественной энергии чистой, там, где людей не бьют, там, где людей, ну, они находятся под защитой. Вот вы находитесь в таком божественном месте, да, вот вас туда спрятали, вас туда отправили, вот. Почему? Ну, не знаю, вы там медитируете. Здесь знаете, как еще? Вот здесь у меня карта такая, беглец. Вот. То есть по 7 мечей
Это как раз-таки беглец. Вот в старые времена были такие беглецы, вот, за которыми гнались враги. И вот им главное было добежать до этого святилища. А там правило было, нельзя уже трогать, там уже Бог охранял. Вот вы тоже убегали, вы тоже ну, хотели вот этого спокойного места, возможно, вы уже устали на семерке, но это победа ваша. И ваша вера в Бога, вот, на семерке это именно так, это магия. Вот, тем более семерка мечей это боевая магия. И вот ваша вера в Бога, ваша вот коммуникация, вы там медитации читаете, молитвы читаете, обращаетесь, вот, они и создали вам вот эту безопасную зону. Да, вы сейчас спрятаны, но вы не действуете, вы спрятаны. Почему? Ну, потому что высшие силы у меня здесь. Потому что это страшный суд. Потому что вы страшному суду засвидетельствовали свое почтение и уважение. Да. По восьмерке жезлов это именно так. Засвидетельствовали огонь своей души. Вы, ну, тут очень хорошая позиция, а поэтому высшие силы, ну, страшный суд, да, судный день, они приняли решение исцеления вас и возрождения вас. То есть ваша жизненная позиция улучшается. Как это сделать? Ну, надо вас остановить. И высшие силы начнут менять вокруг вас ситуацию. А если вы постоянно бежите, вы же тратите много энергии, вот, и чтобы вы, ну, не загнались, а не выдохлись. Видите, тут восьмерка, это тоже. Видите, как вы наверх бежали? Тын-тын-тын-тын. Вот. Это же не просто подняться на следующую ступень, восьмерка. Понимаете? Вы прям шли, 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 прям на своем топливе все собрали там внутри себя, прям зарядили себя этим словом, этой идеей, этим вот все, какая у вас там идеология, все идейно убеждены в своем действии, и вот вы пошли. Ну вот поэтому вас остановили, и высшие силы сказали, медитируйте, ну или что тут, молитвы читайте. Все, мы тут сами уже справимся. Вы поднялись туда, куда нужно. Мгм. Да, и вот вам бракосочетание. Тройка кубков. Тройка кубков – это бракосочетание. Все тройки – это разум, это никакие не треугольники. Треугольники так не создаются. Я вам сейчас скажу одну вещь. Чтобы в вашей паре появился третий человек, для этого и ваша душа, и душа вашего партнера на бессознательном уровне договариваются. У нас все по договоренности. То есть только есть осознанный договор, там, когда осознанно договариваются люди, а есть неосознанно, бессознательно. Так вот, чтобы зашел третий человек, вот, для этого ваши души договариваются. Вы хотите сказать, нет, я этого не желала. Желали на бессознательном уровне. Как работает энергия. Понимаете, чтобы что-то произошло, нужно пригласить духа. Без духа, без силы у нас ничего не происходит. А поэтому какая-то сила приводит этого третьего человека.
Это вы договариваетесь с партнером. Мгм. Ну, когда-нибудь попозже поговорим на эту тему. Сейчас просто не буду. Поэтому я хочу сказать, что тройка кубков– это не треугольник. Мгм. Вообще все по принципу 3. Тройка кубков– это бракосочетание. Мгм. 3 грации. Отец и Сын и Святой Дух. Да, у вас здесь бракосочетание, предстоящая свадьба. Думаю, которого вы еще не знаете. Но вы уже не конфликтуете, вы уже закончили все свои битвы в пространстве. Вот. Ну, вы там находитесь в святилище, вам, в принципе, комфортно. Вы тут, как говорится, э, м, раздражение, не раздражаете воздух, нет. Вот. Как раз-таки вы в такой спокойной позиции. Что еще? Ну да, у вас тут успение, у вас тут вы утомлены и многое поняли, осознали, а поэтому бережете свои силы и не хотите там, бороться или еще что-то. Нет, вы... м-м. Карты, конечно, не сильные, у мужчины гораздо сильнее, но у вас такая карта– это страшный суд, который все взял в свои руки. Да, вы вот засвидетельствовали вот всю свою жизнь, да, высшим силам, а они теперь судят. Только высшие силы могут судить, люди не могут. Мгм. Да, и поэтому они вас в этом, в четверке мечей держат. Вы остановлены сейчас. Но это справедливо. Почему? Ну, потому что сейчас, ну, раз тут высшие силы, значит, однозначно судный день и переходите на следующий уровень. Потому что после восьмерки будет девятка, это будет форма, это будет рождение. Так вот, вот это вот рождение, оно у вас будет какие-то новые идеи пойдут в вашей голове. На все на это нужно силы. Да, у вас какие-то сверкающие новые идеи будут. Да, озарение к вам заходит. Мгм. На все на это нужны силы. А что это за идеи? Отказ от этой от привычной жизни и от безбрачия. Я вам говорю, вам сделают предложение, прям неожиданно. А понимаете, если кто-то из вас привык жить в уединении и поймал, да, вот это, как поймал это, ну, в общем, комфортно для себя, да, то вам очень сложно будет поменять свой образ жизни. Потому что на то оно и брак-сочетание. Брак, слово брак, да. Вот. Нужно, чтобы 2 человека смогли договориться, ну, притереться, вот это вот все. Поэтому вот вам меняют ход, вам меняют путь. Вот вы шли одним путем, и вам уже было комфортно. Но на этом пути развития у вас не полностью ваш потенциал был проявлен. А теперь вам удалось проявить себя так, что вас заметил мужчина с энергией справедливости и полюбил вас. Что такое энергия справедливости?
это Фемида, которая существует в нашем пространстве. Это тоже определенное место, и там можно, ну, туда тоже не каждый попадет, понимаете? Вот. Но этот мужчина туда попал, вот в эту энергию. И, конечно, чтобы вы, а я вам в самом начале сказала, он не будет за вас бороться и не будет вас добиваться. Он вам открыто скажет. И чтобы вы не испугались или не отказали. Да. Поэтому, чтобы у вас силы были на то, чтобы вы могли с этим человеком пойти в это бракосочетание. Да, это так. Потому что, когда он вам сделает это предложение, вас настигнет а, какое-то беспокойство. Ну, у меня такое подозрение, что вы просто привыкли быть одна. Вам так комфортно, уютно, и все для вас понятно. А здесь новая заходит форма жизни, понимаете, к вам. Да, здесь так. Потому что тут отшельник. Ну и что вы тут? Нет, вы пойдете в это бракосочетание. Да. Для вас это полезный опыт будет. Ну, даже не опыт, полезная поездка. Здесь у нас рыцарь жезлов. Кстати, очень много огня. Костер любви. Да, ну вот еще дух инициативы. Вы не побоитесь. Да, вы не будете сомневаться в словах этого мужчины, потому что тройка жезлов. Мгм. Да, вы пойдете в этот ноль. Ноль– это другой. Вам хватит этих сил для того, чтобы пойти в это безумие. Ну, это так. Потому что у вас жизнь, видимо, была уже такая привычно обыденная. Да, и смотрите, шестерка мечей это как раз-таки говорит, что вы пойдете в этот новый проект. У меня тема такая. Тут, конечно, и про работу можно говорить, но у меня тема такая. И еще смотрите, вам открывают серьезные магические тайны. Да, здесь жрица, а значит загадка будущего. То есть вы знаете, а, ам, где живет будущее. Да, вот так. Да, у вас есть эти оккультные знания. Поэтому, ну, тут вот еще по смерти это прям полное перерождение вас. Да. И также у вас фортуна. То есть вам боги, колесница, дали этот шанс встретить этого человека. Человек хороший. Не знаю, мне кажется, это не ваш какой-то другой. Тут я еще, знаете что? Вот по этой карте, я все смотрю, она же первая вышла. Тут знаете что? Эта карта говорит о том, что человек будет моложе вас. И вот именно это может многих женщин испугать. Но как же так? Он моложе, и как я вообще на люди покажусь? Я вам хочу сказать, что а, если мужчина моложе, это по физиологии правильно, потому что мужчины, они амбициозные, им нужна социальная реализация. Они такие альфа-самцы, которые там борются друг с другом, да, в этом социуме. А поэтому мужчине, ему комфортно с женщиной опытной. Женщина с возрастом, ну понятно, она видоизменяется, но ее энергия, она не стареет. У нее физиология такая, она опыт набирает. Мужчине интересно, вот, с женщиной, если она старше. Потом чисто генетически женщина рожает мужчин, вот. И
чисто генетически мужчина тоже тянется. Если мужчина старше гораздо, а женщина моложе, физиологически это не совпадает. Это очень сильный перекос, потому что с возрастом мужчина теряет силу, женщина нет. И когда мужчина старше, а девочка моложе, ей неинтересно. Он слабый для нее чисто вот физически, понимаете? А молодой мужчина и взрослая женщина как раз-таки это вот в наше время это совсем, ну, это хорошо ложится по энергии. Что там будет на следующей ступени развития? Может быть, ну, там, наверное, просто чисто энергетически уже люди будут друг друга считывать, да, вот парапсихология войдет, вот этот ментал, и будет чувствовать свой человек, не свой человек, вот. Единомышленник, не единомышленник, интересно, неинтересно, ну, как бы духовность уже более будет прокачана. А сейчас мы не можем еще вот без физиологии остаться. Поэтому мужчина, он как молодой, да, он как развивающийся, и ему постоянно хочется познавать. А во взрослой женщине в ней очень много глубины и загадок, понимаете? Поэтому это нормальное сочетание. И мне кажется, что ваш мужчина будет моложе вас. Ну, не знаю насколько, но моложе. Вот. И это может вас напугать. Ну, как любую женщину, она может засомневаться, она может стесняться, она может комплексовать, она может думать, что он ее обманывает, использует. Вот на это вам нужны были силы. Поэтому высшие силы вас остановили, чтобы вы не убегали. Я изначально